Итак, самокат Xiaomi M365, не Pro, обычный. Значит, первый месяц эксплуатации начался скрип, хруст, не поймешь. Какие-то неприятные звуки вот в этом месте. Стал смотреть, думать, догадать. Посмотрел разные видосы. Вот, вышел на то, что вот эту вот втулку нужно смазать. Чем я и занялся. Выкрутил с одной стороны шестигранником эту втулку, смазал, что было. У меня графитка под руки попалась, я графиткой смазал. То есть получается вот это место, ну и по совместительству посередине также. Вот, значит, это мне что дало, я скрип убрал сразу же. То есть я сейчас вот проездил на нем уже 2 недели после этой смазки. Никаких скрипов, все хорошо. Новый самокат звучит как новый самокат. Все вот для примера. Я его, колбашу, ничего нету. Раньше у меня здесь был такой неприятный хруст. Так что так, всем рекомендую. Манипуляция совершенно простая и быстрая. И все прошло.